собираются казнить пленников. Зевай, брат. Что? Расплата за грехи. Помоги, или меня обезглавят. Открой эту проклятую клетку!
эту проклятую клетку. Эту проклятую клетку. Пусть тебя черви жрут. Гедрика, давай выбираться отсюда. Мы можем поговорить вон там. Мы годами сражались за этого Промиру, а теперь его вдова взялась за нас. Thank you.
Спасибо вам. Я жив и смогу поквитаться с леди Идвин. Я Тен Хольд. Гедрик жив? Да, он в Бакингеме. Славный Тен, мы на твоей стороне. Мерсия должна принадлежать тем, кто любит эти земли, будь то Саксы или Даны. Богом клянусь, я лучше выдам свою дочь за Дана, чем продам свинью кому-нибудь из Уэссекса. Раз Гедрик вас поддерживает, я тоже. Мы ищем Фулке, божью женщину. Ты знаешь, где она? Может, ненадолго забудем о Фулке? Наша цель — Идвин. Знания Фулки могут все изменить. Без них я не исполню свое предназначение. Безумные Фулки? Даже если она безумна, мой брат хочет с ней встретиться. Чем раньше это случится, тем ближе конец этой войны. Поймите, Фулке — еретичка, распространительница опасных знаний и враг церкви. Заявила, что говорила с Богом. Ее схватили по приказу леди Идвин, и я не знаю, где ее держат. Полагаю, в монастыре? Нужно все разузнать. Сигурд, не надо ли рассказать Гедрику, что здесь случилось? Можешь сделать это сам, но нужно спешить. Возможно, Фулки в опасности. Из-за нее ты рискуешь потерять все, чего мы добились. Поверь, Эйвор, Фулки очень важна. Скоро ты все поймешь. Надеюсь. Мы разбили лагерь на востоке Линфорда. Старая пристань на Грейтус. Встретимся там. Мы, Тены, соберем Фирт и остановим Идвин вместе с вами. Любой ценой. Сообщи Гедрику. Скажи, что мы явимся по его зову. Нужны все, кто может сражаться.
Людей Идвин не осталось. Гедрик постарался. Припасов у нее было в достатке. Вы славно потрудились. Пролилось много крови. Масло, стрелы для спрингалда, фураж. Берем все ценное, остальное сжечь. Гедрик. Эйвор, Тены выжили? Все до единого. И собирают в фирт тех, кто может воевать. Тены тебя поддержат. В бою с Идвин нам пригодится любая помощь. А вы с братом, поддержите ли вы меня? Ценю твою прямоту, Гедрик. Я с тобой, как и мой брат. Идвин уютно устроилась в своем замке. Она собирает там людей и припасы, будь она проклята! А где твой брат и его странный друг? Продолжают искать ту женщину, Фулке. Брат уверен, что она поможет нам покончить с Идвин. Но я не понимаю, как. Делай, что должно, Эйвор. Когда придет время битвы, мои люди будут готовы. Я двинусь к замку Кинни-Белли, поведу фирт на приступ. Идвин защищают крепкие стены. Может, я могу как-то ослабить ее хватку в шире? Или заставить беспокоиться? А, дельная мысль. Можешь избавить нас от ее подпевал, если встретишь. И так защитить фирт от раздоров. Мы отбили часть припасов. Если найдешь еще, просто уничтожь их. Это легко. Как будете готовы, приходи в лагерь у замка Кинни-Белли. Покажи путь.
Ходишь туда, где нет солнца, ползать во мраке среди гадин. Твое имя — несущий горе, запятнано навек, как бы тебя ни звали. Меня зовут Хорса. В зебе моего дома я зарыл серебро. Пусть его растратят щедро и весело.
отвлекаюсь от земных удовольствий. Я буду молиться в этих стенах, не видя солнечного света. Я грешница, что отреклась от радости и жизни. Здесь, в своем вечном уединении, я отрекаюсь от земных удовольствий. Я буду молиться в этих стенах, не видя солнечного света. Что ты делаешь в этом подземелье? Я посвящаю себя молитвам, покаянию и посту. Я сломал замок. Можешь идти. Но я сама выбрала такой путь. Я затворница. Это моя жизнь. Сидеть здесь взаперти день и ночь до конца жизни? Странный способ чтить богов. Я живу в гармонии с миром. А что насчет тебя? Можно ли жить в гармонии с миром, отгородившись от него? Мир может быть очень жесток. Выйди же. Твой бог не рассердится из-за пары мгновений. Давай. Ну? Я выйду, хотя бы чтобы почувствовать траву под ногами. А вернусь, покаюсь в этом. Я пришла сюда в темное время. Всюду был мор, голод. Тогда умер мой отец. Столько лет прошло. Интересно, каково это снова ощутить прохладный ветерок, тепло солнца, запах лаванды. Благодарю тебя за этот дар. Листья превращаются в прах, но из праха растут деревья. Thank you.
гость осторожный, дом посетивший, безмолвно внимает. Чутко слушать и зорко смотреть, мудрый стремится.
ты Норны за это! Что бронишься, викинг? Это угли от погребального костра моих товарищей. Все они пали. Тяжелая утрата. Это не все. Пару дней назад я узнал, что дома в Норвегии всех моих родных унес мор. Всех до одного. Викинг. И жену, и детей. Моих милых. Как же тяжело. Ты должен оплакать их. Я не могу плакать. Я воин и отучился лить слезы. Ты позволишь мне заплакать? В каком смысле? Ты ведь викинг, как и я. Может быть, если ты мне позволишь, град слез прольется из моих глаз и облегчит боль. Представь, что я твой ярл, и приказываю тебе. Плачь же, викинг, плачь. Бесполезно. Я не могу. Не могу. Нет. О, боги. Yeah!
Случилось. Ушинка играла с растопкой. Плохая девочка. Все загорелось. Я едва успела выбежать. Что еще за Пушинка? Моя любимица собачка. Она еще там. Я выбежала, а она осталась. Пушинка! Пушинка! Ты явно не собака. Давай, за мной. Бежим отсюда. Твоя хозяйка ждет там, Пушинка. В горящем доме плохо.
очень, очень плохо. Она чуть не погибла. Друг, я скоро усну в объятиях Господних. Ты же можешь присмотреть за моей собачкой? Ушинка не собака, а лиса. Лиса? Какая я глупышка. Вот почему тебе так нравится в лесу, Пуша. Да, я смогу ее пристроить. Теперь я умру спокойно. Прощай, моя ушинка. Шинка, найдем тебе новый дом. Хочешь жить в моем поселении? Come on.
Точите клинки, приготовьтесь! Мы отправляемся в набег! Мы утопим берег в крови! Ха-ха! Все золото будет нашим! Далеко от родных земель, Трэнк. Да, может быть. Но 60 зим не утолили мою жажду ходить в набеги. И лучше моих воинов не найти. И где они? Ты их не видишь? Все как на подбор. Эй, займись-ка делом и помоги подготовить корабль, друг.
Да! Неси руду! Починим оружие и щиты! У тебя нет кузнеца. Чушь! Черный Бьорн должен быть где-то здесь. Он наш кузнец. Бьорн фон Скайван и Эртеми. Вокруг. Нам еще очень многое нужно сделать. Начинай с чего хочешь. Неси доски. Нас ждут злые бури. Корабль нужно будет чинить. Клянусь Тором, нам нужно сено! Мы сможем поджечь крепостные стены! Наконец, мы готовы выйти в море! Скорей зови Скарди, Кнута и всех остальных! Труби в рог! О, боги, ты будь... Трубить в рог! Это звук боевого рога! Да прольется в эту бурю! Волки! Это враг! Умрите, жалкие сочи! Эти сочи кусаются! Это была великолепная битва! Тебе повезло, что ты выжил. Мои воины храбро сражались. Все саксы убиты, как в прежние дни. Какие воины, Дрэнк? Здесь лишь ты и я. Это были не саксы, а волки. Нет. Бьорн, Скарди, они сражались вместе со мной. Как во времена былых набегов. Их нет. Сегодня ты вел в бой их тени. Набеги давно в прошлом. А твои люди пируют в Вальгале. Нет. Или все же да. Что ж, оно того стоило. Последний набег. Спасибо, друг.